Фабрису Сарламу. Как мы знаем, в Европе, в частности во Франции, печатают учебники для детей, где показывают о том, что уже, ну, так скажем, с возраста 10-15 лет, что у ребенка нету пола, как бы он бесполый. То есть как вы боретесь с этим, то есть какие-то, то есть подтвердите, то есть есть ли эти книги? И мне еще вопрос Дону Феверу, США. Вы сказали, что США стоит на краю пропасти и не присоединяйтесь к нам. То есть вы хотите сказать, что западный вектор и та политика, так скажем, культура, которая сейчас в США, она уже как бы себя исчерпала, деградировала, и куда украинцам смотреть, в какую сторону? Спасибо. Спасибо. Ok, c'est une question pour vous. Donc, on a entendu des rumeurs qu'il y a des livres pour les enfants de 10 ans ou de 12 ans, qu'un enfant il n'a pas de sexe, qu'il peut choisir. Est-ce que c'est vrai? Et si c'est ça, comment vous l'abattez? Ce sont des rumeurs parfaitement vraies, mais en fait, vous ne les avez pas toutes. La vérité, c'est que notre ministre de l'Éducation veut aujourd'hui imposer pour des enfants qui sont moins âgés que 10 ans, qui ont dans les 5 ou 6 ans, veulent imposer non pas que des livres, mais une instruction à l'école pour leur dire qu'ils n'ont pas de sexe, ils sont indéterminés à la naissance et qu'ils doivent eux-mêmes choisir leur sexualité plus tard. На самом деле слухи абсолютно правильные, но вы даже не все слышали. Наш министр образования хочет вести специальный такой урок в школах для детей, причем маленьких детей 5-6 лет, по поводу того, что у них нет пола при рождении, они должны его выбрать в течение жизни. Une crèche expérimentale a été mise en place à Paris il y a quelques mois, où on a supprimé tous les jouets qui pouvaient avoir un rapport avec la sexualité. Les petites voitures, les poupées, le balai, la cuisinière, tout ça terminé. Aujourd'hui, on ne fait jouer aux enfants qu'avec des ronds, des triangles et des carrés, quelque chose qui n'a pas de déterminisme. Кроме того, в Париже недавно, буквально несколько месяцев назад, был создан экспериментальный детский сад, где нет игрушек, которые имеют какую-то ссылку на пол. То есть нет там солдатиков, кукол, машинок, дети играют только там с кубиками, с геометрическими фигурами. Je termine en un mot. Cette loi qui est en train de passer, qui va être probablement promulguée un jour ou l'autre en France. Pour le moment, c'est pas le cas évidemment, mais ça va venir. Je voudrais juste bien préciser que il est logique, dans la logique des revendications homosexuelles, elle est logique que cette loi-là arrive en France. De même que demain, il y aura l'adoption des enfants par le mariage homosexuel, qu'aujourd'hui, il y a le mariage homosexuel, que hier, il y avait la Gay Pride. Tout ça, c'est un long processus qui, à partir du moment où vous êtes d'accord pour les revendications homosexuelles, forcément, vous arriverez à ce point-là. Я также хотела сказать, что фактически геи ведут очень целевую, такую настроенную пропаганду. То есть вчера это были гей-прайды, сегодня это однополые браки, завтра это будет однополое усыновление. Пока об усыновлении никакого законопроекта нет, но все идет к тому, что он будет рассматриваться. Спасибо. And a question to Don. I think I've got the sense of it. I believe the question is America at the edge of an abyss? And why? Is it just homosexuality? And does it mean that the Western culture, it has exhausted itself, it has become obsolete or something like that? Well, Western culture has always been connected to what we call our Judeo-Christian roots, the Bible. It's like Western civilization is like a flower. When you cut the flower off, it looks good for a while, still has a pleasant fragrance, but eventually it dies. Western civilization has become divorced from its roots, which are the Judeo-Christian ethic, the Bible. Необходимо сказать, что вся западная культура основана на иудео-христианских корнях, на Библии. И западная цивилизация, она как цветок. Если его срезать, какое-то время он будет красивым, будет хорошо пахнуть, но рано или поздно он умрет. Точно так же и сейчас мы оторваны от наших корней, оторваны от христианских корней, от Библии. Let me say one more thing, if I may. It's not just homosexuality. Homosexuality is one manifestation of a panoply of problems released by the sexual revolution. It includes pornography, high divorce rate, abortion, prostitution, failure to form families,
low fertility rates, these are all they're parts of a problem created by the sexual revolution. На самом деле я должен сказать, что гомосексуальность и все это продвижение идеологии – это всего лишь одно из проявлений сексуальной революции, которое также включает порнографию, высокое количество разводов, аборты, проституцию, неформирующиеся семьи, а также бесплодие. Скажите, пожалуйста, вот вы говорили все о продвижении гомосексуализма вот с помощью антидискриминационного законодательства. Можете ли дать вы, вот, или Дон Федер, или Фабрис Сарлан, или Сарджан, вот определение гендерного равенства? Вот у нас в Украине сейчас это внедряется как равенство между мужем и женщиной всего лишь. Но мы понимаем, что гендер – это уже социальный пол. То есть то, о чем вы говорите, да, вот Фабрис говорит, человек может выбирать свой гендер. Правда ли это, что вот с помощью гендерной теории продвигается гомосексуализм? Спасибо за вопрос. На самом деле, действительно, мы проигрываем битву за ментальное сознание наших людей, и уже мы внедрили в наше законодательство такой термин, как гендерное равенство и вообще термин гендер. Действительно, есть пол, это мужской и женский, другого Бог не создал. А есть гендер. Гендер – это социальная роль. То есть предполагается, что социальная роль и социальный пол, который может отличаться от биологического пола. То есть все начинается с того, что может быть человек, который родился с биологическими признаками определенного биологического пола, он заявляет: а я женщина. И мы должны это признать. На какой-то стадии дальше переходит развитие данной идеологии в то, что есть, оказывается, не только два гендера, мужской и женский, и некий транссексуальный. Есть трансгендеры. Выделяют всего в Европе на данный момент минимум 5 гендеров. Это гомосексуальный мужской, гомосексуальный женский, бисексуальный, транссексуальный. Ну и, соответственно, гетеросексуальный, там, мужской, женский. Соответственно, количество этих гендеров, оно не ограничено. Могут быть гендеры, которые любят определенные отношения там, с малолетними детьми. То есть, может быть, мы не исключаем такого. И реально это сегодня происходит в Европе, когда педофильные партии приходят ко власти, в том числе и в Голландии, которые продвигают сегодня законодательство, понижающее возрастной барьер вступления в половую связь. Дальше могут быть все различные другие извращения, и это все подпадает под понятие гендерное равенство и гендер. Спасибо. Все, на этом... Одна хвилинка, я б хотіла спитати, от зараз скандинавські країни взагалі пішли ще далі. Міністр охорони здоров'я, міністр освіти говорить про те, що інцест – це норма, це взагалі традиція. Это тоже одно из развития данной больной извращенной мысли о том, что есть, на самом деле в Европе есть определенные традиции. Мы никоим образом не хотели бы их менять там, и вносить там, в них изменения. Но, допустим, одна из традиций – это баня, ну и там, принятие там, сауны, бани всем семействам, то есть мамы там, не стесняются сыновей, там, дочки не должны стесняться своих отцов. И, к сожалению, очевидно, это являлось причиной того, что инцест у них очень сильно развит, очень сильно развит. И вместо того, чтобы каким-то образом пресекать это, законодательно ограничивать, еще что-то, сегодня у них вводится в программу, обязательную школьную программу, школьный курс профилактика инцеста. Они вводят некие уроки, которые малолетних детей рассказывают, ну подумайте сами, как это может быть, там дочка может сопротивляться своему отцу. И сегодня это реальная правда идет в парламентах стран Дании, Швеции, других скандинавских стран, идет дискуссия общественная о том, чтобы легализовать инцест. Понимаете, там есть внутреннее, безусловно, там, давление, это хорошо или плохо, есть здоровые силы общества, но они уже проиграли борьбу за сохранение семьи, традиционной семьи. Спасибо за вопрос.